Здравствуйте! Я простой учитель английского языка, а это в простой школе, а это моя дочь, ученица 2 класса. Она занимается аэробикой и занимается игрой на фортепиано. Песня «Шумел камыш» нам знакома с ней с самого детства. Нам ее пел мой отец и ее дед, как колыбельную. К сожалению, нашего папы и деда нет сейчас в живых, но мы поем эту песню как в память о нем, как бы возвращаясь в наше детство. Это лирическая песня, которая рассказывает о несчастной любви, об обманутой любви. Когда и где возникла эта песня, неизвестно, доподлинно неизвестно. Существует лишь несколько версий. Одна из версий, то, что эта песня появилась во второй половине 19 века и появилась как классический романс. Также затем она называлась «Мещанский романс», и ее пели в основном низшие и средние слои населения. Это мастеровые, рабочие, обслуга. Вторая версия – это что появилась она во второй четверти 19 века, и у нее уже появился автор Дмитрий Глебов. Это был статский советник и по совместительству талантливый поэт и русский, выдающийся русский композитор Александр Варламов. Эта песня настолько полюбилась народу, что появлялись огромные куплеты еще и еще и еще. Но автор Вячеслав Иванович Иванов, на то время он был знаменитой, выдающейся фигурой Серебряного века, он все-таки остановился на нескольких куплетах, вот, которые мы сейчас с вами вам исполним. Шумел камыш, деревья гнулись, а ночка темная была. Одна возлюбленная пара всю ночь гуляла до утра. Одна возлюбленная пара всю ночь гуляла до утра, а поутру они вставали, кругом помятая трава, да не одна трава помята. Помята молодость моя, да не одна трава помята, помята молодость моя. Придешь домой, а дома спросят, где ты гуляла, с кем была? А ты скажи, в саду гуляла, домой тропинки не нашла. А ты скажи, в саду гуляла, домой тропинки не нашла. А если дома ругать будут, то приходи опять сюда. Она пришла, его там нету, его не будет никогда. Она пришла, его там нету, его не будет никогда. Она глаза платком закрыла и громко плакала.
Летать начала. Куда ж краса моя девалась? Кому ж я счастье отдала? Куда ж краса моя девалась? Кому ж я счастье отдала? Шумел камыш, деревья гнулись, а ночка темная была. Одна возлюбленная